сложно, да? Это сложнее, чем перевести телефон в беззвучный режим, понимаем. Требует больших действий. Нет, требует денежных вложений. А кто точно идет на региональный семинар? Тоже как-то мало. Это нельзя пропускать. А скажите, вот тот, кто идет на региональный семинар, уже подготовили вопросы Хорошилову, Морозовой? То есть руководство компании, которое к нам приедет? Конечно, они приезжают. Приезжает лидерский совет почти в полном составе. Единственные два человека, которые будут отсутствовать, это Гнездиловы и президент компании. Но президент компании еще ни на одном региональном семинаре не был. Это можно пригласить. Я думаю, когда у нас будет региональный семинар 500 человек и более, он приедет к нам. Потому что это, наверное, уже будет ему делом вопроса чести, да? Давайте поправим ситуацию, чтобы у нас... Значит, надо сделать такое объявление и пригласить. И точно 500 соберется. Понимаешь? Будет мотивация. Это мы обязательно сделаем, но мотивация уже сейчас вот проработала. Я понял, что перевести телефон в беззвучный режим для многих гораздо проще, чем купить билет на региональный семинар. Хотя по простоте действия это одинаково. Слышь, Бекренева нету, чего? Начинается работа с возражениями. Если мы сами себе еще ничего не нашли, что мы хотим продать, не заплатили за это деньги, то, конечно, мы другому никому не можем ничего подобного предложить. Так вот, сегодня будет очень интересная тема. Все знают, что партнерская программа очень сильно изменилась. Очень много новых сервисов, очень много новых услуг. Но самое интересное, что план вознаграждений, как бы мы ни хотели этого, да, как бы мы не хотели, он не изменился. А не изменился по одной простой причине, что он вбирает у нас максимальное вообще количество премий, которые только возможны в компаниях, у которых есть вознаграждение по системе сетевого маркетинга. И о том, какие деньги и как можно заработать, расскажет партнер Европейской юридической службы. Не знаю, сейчас в настоящем да или нет, но в прошлом предприниматель, классический предприниматель с очень большим стажем, человек, у которого есть чему поучиться. Партнер в статусе директор Наталья Соловьева. Попрошу приветствовать. Добрый вечер. Так, все помнят про трансляцию, да? Наши условия? Не транслируем ничего. Нет, я просто Я хотела говорю. спросить, кто у нас сегодня новички? Не приходит ничего. Я вот... Два человека, да? Ну вы, мне кажется, уже не первый раз. Второй, да? С первого раза не заходит. Ага. Ну, понятно. Ну, поговорим сегодня о плане вознаграждения, как зарабатывать деньги в нашей европейской юридической службе. И куда? Женя, кликер не работает. Как это не работает? Если бы еще его ставили. Я спросил, все готово. Ничего, маленькая техническая это, но она как раз покажет нам, что с любыми неприятностями мы справляемся на раз-два. 3-4. Женя. Кашу не ела сегодня. Нет. Все навстречу, все навстречу. Что это за презентация? Полнолуние. Прошло. Она еще не засчитывает? О, пошло. Все? Все, спасибо. Ох, я не люблю, когда вот так долго. Ну, мы уже много раз разговаривали о благополучии, и я так понимаю, что в любом случае для каждого человека благополучие заключается не только, например, когда есть просто здоровье, или когда хороший финансовый достаток, да. В любом случае это складывается из совокупности каких-то факторов. То есть если человек счастлив, да, если в семье все хорошо, если финансы позволяют путешествовать, если здоровье не подводит, и все хорошо у наших детей и внуков, и вот из всех таких факторов складывается наше благополучие. Но в любом случае сейчас мир не стоит на месте, и вот, скажем так, выделять время для своего благополучия становится как-то все сложнее и сложнее. Ну то есть, как бы вроде бы отодвигаешь себя немножко куда-то в сторону, там, ну вот еще
еще чуть-чуть, и я, ну, потом займусь собой, да. Вот еще немножко, ну, схожу потом. Ну, то есть постоянно откладываем на потом. Но потом это тоже неправильно, а нужно жить здесь и сейчас. 4 группы людей по критерию потребительского благополучия. То есть 28,3% находятся у нас в зоне комфорта, 14,1% зона возможных изменений, зона риска 35,6%. То есть если сегодня, например, мы считаем себя в той или иной сфере благополучными, то есть работаем на каком-то предприятии, стабильно получаем заработную плату, завтра все это может измениться. То есть ты можешь спокойно из одной группы переместиться в другую просто в одночасье. Ну, я думаю, что ну, как бы все, если не сталкивались, то, по крайней мере, все об этом знают. И, тем не менее, когда, например, с человеком разговариваешь, говорит, да у меня вообще все хорошо, я работаю в «Газпроме», у меня есть страховка, ну, то есть там мы проходим там лечение, тоже у них своя поликлиника и все прочее. Ну, в общем, защищены со всех сторон, ну, как они себя считают, да, и думают, что, наверное, ничего не может там с ними случиться. Я говорю, ну вот мне просто интересно, когда важенен человек, уважаемый там не только в городе Сургуте, ну и, собственно говоря, там и в России, просто в одночасье лишился своего кресла. Никто с ним не посчитался, что он столько сделал для города, столько сделал там для севера, да. Вот, если честно, мне прям даже было как-то обидно, когда вот так случилось все. И человек, который, ну, сидел в своем кресле очень долго и, казалось бы, там незыблемо, да, получилось просто в одну минуту лишился. Так ему даже не дали попрощаться с людьми. Так вот именно, вот в чем весь... Да, просто весь этот самый, что, ну, то есть, ну, если человек сделал столько всего хорошего, но можно же было просто проводить на пенсию красиво, достойно, чтобы осталось впечатление у людей хорошее, и у него не было какого-то такого, ну, негатива, да. Ну, то есть, все мы понимаем, что нет ничего постоянного, все меняется. Ну и в зоне бедности у нас находится 22%. То есть люди, которые просто живут от зарплаты до зарплаты и все закредитованы в кредитах для того, чтобы просто прожить. Ну что такое? Наша компания уделяет очень огромное внимание, и вот на протяжении этих даже 2 лет, да, произошли очень колоссальные изменения в компании. С каждым разом, как вот уже Евгений сказал, что добавляются все новые и новые сервисы. И на самом деле, правда, вот еще, наверное, ну, год назад, может быть, даже года не было, Татьяна Ивановна Бурцева приезжала к нам в Сургут, ну, наверное, год уже прошел, да, и она нам говорила, вы не представляете, какие сервисы будут вводиться в компанию. И еще, говорит, какое-то время назад мы сами, говорит, не думали, что это такое может произойти. Ну, говорит, девочки, поверьте, это будет что-то невероятное. Но вот это самое невероятное как раз сейчас уже в нашей программе партнерской. Взять, например, возьмем сферу безопасности. Ну, то есть я просто, девочки, те, которые у нас пришли на презентацию первый раз или второй раз, в любом случае, я говорю это для вас, потому что наши партнеры уже бывают на презентации, и новую презентацию, ну, как бы все уже там изменения тоже знакомы, но всегда берешь для себя что-то новое, каждый раз бываешь на презентации, все равно что-то новое откладывается у кого-то в голове, у кого-то в сердце. Сфера безопасности. То есть наша компания закрывает полный блок безопасности, полностью семьи. Это юридический сервис, это автоассистанс, так красиво звучит, прям с французским акцентом, ассистанс. Страхование от критических заболеваний. На сегодняшний день это, я считаю, что очень важный фактор. Я на этой неделе встречалась с руководителем медицинского центра «Золотое сердце». Они оказывают услуги паллиативной медицины. Это люди, которые, ну, людям, которые уже там с онкологическими заболеваниями, уже там в такой стадии
как никто понимает, что такое страхование от критических заболеваний. Ну, то есть, вот, ну, как бы мы с ней разговаривали, понятно, что она говорит, мне интересен вот и медицинский сервис, потому что я уже сейчас работаю с врачами онлайн, с московскими, потому что у нас будет нехватка врачей, а тем более какой-то узкой специализации. И у нас сейчас уже заключен договор, и мы уже сейчас работаем с врачами, мы точно так же там сканируем документы, отправляем им, они свои заключения дают. Ну, то есть мир не стоит на месте. И когда говорят там, да что это такое, там, мне нужно, чтобы врач вот там пришел, чтобы он меня посмотрел, там, и все, там, ну, как говорят, там, потрогал, пощупал, там, я не доверяю там врачам каким-то там заочно, да, но уже клиники работают так. Так скоро помощь наша Сургутская сейчас тоже разрабатывает онлайн. Тут в новостях даже было. Да, то есть... Будет онлайн платформа наша. Да, вот она тоже говорит, мы не можем не быть в ногу со временем. То есть, если ты сейчас не начнешь предпринимать какие-то действия, ты завтра просто останешься там за порогом, потому что, ну, все мы прекрасно понимаем. И вот это страхование от критических случаев, ну, просто ее, ну, вот она говорит, это, я, говорит, просто, ну, по роду своей деятельности постоянно сталкиваюсь с тем, что люди ищут астрономические суммы для того, чтобы просто, ну, как бы вылечить своих родных. Понятно, что все будут биться до последнего и там последнюю какую-то копейку и все прочее. Так вот, наша компания предлагает нам в нашей партнерской программе вот как раз закрывать вот этот пункт. Я считаю, что это очень дорого стоит, тем более страхование первый год 12,5 миллионов, а на следующий год уже 25 миллионов. Это цифры просто, ну, фантастические. Тем более, ну, как бы предлагают лечение за границей. Ну, то есть мало того, что для больного, но еще и для сопровождающего. А еще и обратно там по приезду еще тоже на протяжении нескольких месяцев, то есть тоже сопровождение. Но это просто что-то фантастическое. Поэтому я считаю, в этом плане безопасности мы просто защищены. И даже вступив в партнерскую программу на самую VIP, скажем так, нашу услугу, да, которая 173 тысячи, и я считаю, что застраховать свою жизнь, ну, это получить плюс еще, это вообще дорого стоит, я прям вот остановилась на этом пункте, потому что это, я считаю, что это очень. Что касается здоровья, то есть здесь компания тоже позаботилась о нас. Вот я уже проговорила часть, что уже сейчас уже клиники работают онлайн, поэтому наша компания тоже открыла такой сервис, как телемедицина, Теледоктор 24, который работает 24 часа в сутки, то есть может консультации проводить в любое время дня и ночи. И точно так же можно, то есть понятно, что не все мы можем онлайн сделать, какие-то вещи все равно пойти сдать кровь и сделать какие-то снимки, понятно, что мы должны будем ходить в медицинские центры. Но вот что касается анализов сдать, да, компания заключила договор с инвитро. Ну, вот мы все знаем, что они у нас в нескольких районах расположены в Сургуте. То есть можно прийти в инвитро с паспортом и сдать те анализы, которые доктор порекомендует. В каждом городе есть. Да, доктор порекомендует, и, соответственно, эти результаты анализа сразу уходят уже напрямую в центр, тому доктору, который назначил, и, соответственно, на основании этих анализов уже будет назначено лечение. Ну, согласитесь, насколько экономится время, ну, все прекрасно мы знаем, что пойти там в нашу больницу, ну, это вообще прям, не знаю, нужно записаться, прийти в больницу, записаться там 7:30 или там 7 часов, талоны выдают, ты приходишь, даже если ты первый, я как-то один раз так попала, просто пришла и оказалась первая. А талонов было всего 3. Хотя там, ну, то есть, каким-то волшебным образом они не дошли до этого момента. То есть, плюс еще на сегодняшний день тоже такой сервис, как диетолог. То есть сейчас люди стали все равно следить за своим здоровьем, за своим весом. Все равно это становится уже так, ну, модным, так сказать, да. Ну и все равно люди уже там здоровым питанием и все прочее. Поэтому, пожалуйста, диетолог, психолог. В наше время, когда все замучены тяжелой неволей, поэтому психолог, даже те, кто
кто говорят, что психолог нам не нужен, мне кажется, иногда можно и позвонить, вот, чтобы просто снять с себя какое-то там напряжение или что-то, бывает какое-то чувство, вот, с кем-то бы поговорил, да, вопрос с кем. Онлайн-фитнес – это то же самое. Для тех, кто очень занят и загружен, можно себе взять фитнес-тренера и, пожалуйста, заниматься. Ну, вот как у нас марафон был, да. Находили же время, занимались же, да. Ну, то есть, супер. Поэтому это все работает, это все замечательно. Чекап – это обследование организма точно так же. Либо это будет, ну, с выездом в медицинский центр, все-таки, я думаю, что, ну, в каких-то определенных моментах. Либо можно точно так же пройти чекап дистанционно. Также пошел, сдал анализы, и, пожалуйста, там уже тебе скажут, все нормально, значит, все хорошо. Вот такой интересный сервис, как Эндель, тоже. Сейчас уже многие из нас мы пробуем, на самом деле. Я тоже вчера у нас как-то вот утром пасмурно как-то было так, вчера или позавчера, ну, что такое вот утром, как-то пасмурно, и вот уже вроде бы вставать, ну, надо, и вот и не хочется. Думаю, ну что ж, у меня же телефон рядом, включу Эндель. Полежала 10 минут, что, вот прям, ну, правда, включаешь, 10 минут там что-то прошло, пока я там, ну, читала, там что-то лежала. Все, откуда-то что-то взялось, я там все спорхнула, побежала, что-то на кухне, тут компьютер включила, все, короче, все заработало. И потом только догоняешь, что, слушай, ну правда ведь классно работает. Тем более у нас на севере, когда вообще солнечных дней нету, какие-то депрессивные состояния, ну прям вообще Эндель нам помощь точно. Компания позаботилась не только о нас самих, но и о наших животных. Ну, многие же имеют домашних питомцев, и кошек, собак заботятся, особенно умиляет, когда приходишь, и когда собачки там, и когда вот разговаривают, да ты мой хороший, сыночек мой любименький, да подожди мамочку, сейчас я освобожусь, да. Я вот несколько раз с этим сталкивалась, мне прям вообще интересно, думаю, ну, искренне прям так, да. Ну, понятно, что они для своих домашних животных, ну, не пожалеют ничего, готовы там все для этого делать, чтобы только домашний питомец был жив и здоров. Финансы, блок финансов, финансовый советник, который, вот мы уже много раз проговаривали, что сейчас, конечно, мы читаем очень много умных книжек, и Роберта Кийосаки, которого я читала еще бог знает сколько лет тому назад, самый простой принцип, что откладывай 10% от всех сумм, которые у тебя поступают, и будешь, в общем, к старости уже богат. Но кто это делает? Никто. Поэтому наше руководство позаботилось об этом, что людям, если все-таки кому-то, ну, не если все-таки кому-то, а все-таки, наверное, правильно надо начать жить. И финансовый советник тоже нам помощь. Налоговый вычет, это тоже, многие просто, ну, как бы, сложно, это же надо куда-то пойти, там, опять же, заплатить деньги, чтобы тебе заполнили эту декларацию, отсканировать все эти, или откопировать все документы. Ну, то есть, если человек вообще никогда не сталкивался с этой бухгалтерией, для них это очень сложно. Потому что вот я, ну, как бы, всю жизнь проработала там в бизнесе, да, и по первому образованию бухгалтер, и, в принципе, иногда вот сядешь, как разложишь вот эти все несколько листов, там, 20, да, одно и то же повторяется, там, справа налево, слева направо, и попробуй где-то не ошибись, вот, чтобы правильно все поставить. Все равно вот где-нибудь вот, ну, перечитываешь, потом думаешь, ну слушай, как вот я могла тут не заметить, ну, тем не менее, такие вещи. А человек, который вообще близко никогда не сталкивался с бухгалтерией, для него это вообще... План вознаграждения – это то, что мы сейчас будем дальше разговаривать. Ну и, собственно говоря, самореализация. Самореализация, понятно, что находясь в нашей партнерской программе, многие наши партнеры, которые уже несколько лет, понятно, что и растут по карьерной лестнице, и путешествия. Уже многие не раз съездили за границу. Ну и, собственно говоря, это же здорово, когда мы выезжаем все за границу, когда встречаешься, ну, прям вообще родные вдвойне. Поэтому вот эти сообщества и образ жизни меняется
все кардинально. Поэтому вот так долго на одном слайде, в общем, это надо было проговорить. Это что такое? Ну, мы уже проговорили, собственно говоря, я уже проговорила, что вот эта наша сейчас программа «Ловки» — это продукты для настоящего, для светлого будущего, и все мы будем пользоваться этим. Уже, собственно говоря, проговорим о наших партнерских пакетах. Пакет «Старт». Что в себя включает? Это юрист, автоассистанс, финансовое консультирование, теледоктор, психолог и представитель. То есть, приобретая пакет «Старт», мы уже можем пользоваться сервисами, ну и, собственно говоря, начинаем заниматься бизнесом, кому это интересно. Но самый стандартный пакет так и называется – стандарт. Это без ограничений для себя и своей семьи, то есть наполнение этого пакета, все то, что мы проговорили, все входит в этот пакет. Это, собственно, закрываешь все сферы жизни и занимаешься бизнесом. Ну и я считаю, что пакет «Старт» у нас, например, стоит 22 420 рублей, а пакет «Стандарт» 60 180 рублей. Ну и скажите мне, 60 180 рублей, включая в себя все вот это дорого? Ну, то есть, включая вообще все, что вот мы проговорили, да? Я считаю, что вообще 60 тысяч, ну, это просто, ну, какая-то смешная цена. Бизнес-про. Бизнес-про. Сейчас наполнение пакетов между стандартом и бизнес-про нет совершенно никаких, полностью идентичны, но в пакете бизнес-про очень много привилегий. И вот сегодня мы были в офисе, и Светлане позвонил ее партнер с Когалыма и начал задавать вопросы. А он у нее перешел на бизнес-про, Вячеслав. И она говорит: Слава, у тебя же теперь есть консьерж-сервис. Пользуйся им. Ты теперь не мне звони, что тебе и как сделать, а звони своему личному секретарю и пользуйся тем, что ты приобрел, и получай от этого удовольствие. Он говорит: вот у нас, говорит, есть Тая. Он говорит: а кто это? Вот позвони, узнаешь, что такая Тая. Да. Поэтому вот все, что входит в этот, вот, пожалуйста, Тая. Все, что входит в эти привилегии, это и консьерж-сервис, и вип-линия, и priority pass. Это то, что 10 раз в году можно в аэропорту в бизнес-зале провести время, если вдруг придется вот так долго сидеть, как я в этот раз. Поэтому в любом случае это гораздо удобнее, чем просто так сидеть в аэропорту. Но я не буду останавливаться, прям все это рассказывать тщательно. Если кому-то интересно, понятно, что это все можно изучить. Тем более, что уже мы практически про все проговорила. Ну, как-то прям все. Ну вот, и наша компания предлагает зарабатывать на своем благополучии с нашими комплексными безлимитными пакетами услуг и возможностями в бизнесе. Пожалуйста, то, что я уже проговорила по ценам, на этом не будем тогда останавливаться. И зачем мы строим бизнес? Бизнес закрывает большую часть потребностей, но не все люди готовы жить бизнесом, но все об этом мечтают. Ну, как бы некоторые есть, прям мечтают всю жизнь, пытаются, как сегодня мы тоже разговаривали на эту тему, что есть у нас диванные эксперты, а есть мечтатели. Бизнесы тоже там диванные такие, на диване мечтают, как разбогатеют, так свой бизнес откроют. Ну да, я же говорю, диванные мечтатели. Поэтому EUS Broker – это компания, которая предлагает инновации в сфере сетевого маркетинга. Хотя у нас такое предвзятое отношение к сетевому маркетингу почему-то до сих пор существует, да? Но я вот читала у Мандина сетевой маркетинг, выписала книги специально на региональный семинар. Хочу, чтобы вы тоже прочитали. Так вот, он там дает, остановлюсь немножко на этом, он дает там очень подробное описание именно про сетевой маркетинг. Ну, чем отличается, когда вообще в Америке начиналось движение вот это сетевого, да,
И понятно, там начинались вот эти все финансовые пирамиды. И вот он хорошо говорит, то есть, когда все говорят, да, это пирамида, да, это, ну, в общем, лохотрон, да, это все, ну, все не то и все не так, да. И вот он там описывает, что вообще построение любой организации, оно по принципу пирамиды, в любом случае. Есть руководитель, есть там зампомы, есть работники. Государство является пирамидой, церковь является пирамидой. Все, что мы не возьмем, является пирамидой. Вопрос, да, даже семья, там есть папа, мама, там дети, внуки и все прочее. Вопрос в том, мы вверх, например, государству отдаем свои голоса, государство в ответ нам что дает? Новые законы, новые налоги. Если мы что-то покупаем, точно так же там, ну точно так же ты в церковь идешь, что ты несешь там? Ты несешь там денежку, там что-то покупаешь. Ну то есть пока есть вот обмен товаров и услуг, то это не является пирамидой. А когда уже просто приходят люди и просто приносят деньги и ничего взамен, кэшбэри. Принесли деньги, привел двоих, те деньги отдали, тебе с этих денег заплатили. Все, ничего дальше. Так вот, в нашей компании, однозначно, столько услуг предоставляется, что если кто-то будет задавать такой вопрос, пирамида ли это, просто объяснить, по-моему, проще простого. Столько продуктов, и компания настолько развивается в IT-технологиях, вот те, кто были на Миллениуме, когда нам начали рассказывать, что это такое, это просто, сидишь и просто там действительно думаешь, боже, какие умные молодые ребята, это же просто фантастика, то, о чем они говорят, для нас это запредельно что-то. Поэтому единственная сервисная компания МЛМ СНГ, уникальные продукты, то, что мы проговорили, большие рынки, потому что мы на рынке первые, у нас нет конкурентов, решение реальных, а не выдуманных проблем, то есть люди решают свои проблемы в режиме реального времени. И долгосрочный план развития, то есть когда, опять же, мы были на Миллениуме, нам рассказывали, как на ближайшие годы наша компания будет развиваться. И что, конечно, очень радует. Сейчас проговорим те же деньги. Вот то, что я проговорила, что мы на рынке мы одни из первых, то есть уже конкурентов однозначно у нас нет. И в ближайшие, наверное, там года 2 точно не появится. Но если появится, то мы все равно уже... Да, будет сложно нас повторить, потому что мы шагнем еще дальше вперед. Рынок юридических услуг у нас от 90-150 миллиардов рублей. Рынок финансовых советников от 5 до 120 миллиардов рублей. Представляете? Финансовые советники, они только начинаются. Если за границей уже без этого жить не могут, потому что у каждого есть свой советник, и люди учатся, как правильно инвестировать деньги, еще в школе, да. Мы начинаем делать это только сейчас. Нам повезло. Прочие рынки от 10 до 30 миллиардов рублей, рынок телемедицины 10-30 миллиардов. На сегодняшний день мы, правда, сидим и слушаем, это космические какие-то цифры, но они реальные, и они на самом деле будут. И в любом случае их будут осваивать так или иначе, с нами или без нас, эти цифры все равно будут осваивать, потому что это будущее, и без этого никуда. И причем это будет настолько быстро происходить, стремительно. И вот только в MLM это реально. Единственное, что требуется, это востребованный массовый продукт и самодисциплина. Но согласитесь, про продукты мы проговорили, востребованный, массовый. Чего нам только не хватает? Самодисциплины. Сила есть, воля есть, а силы воли нет. Силы воли нету, да. Что способствует нашему бизнесу? Это обучение основам бизнеса, учебные центры и юзброкер, информирование о новостях, промоушенах, постоянно мы находимся в информационном поле, и совместное предприятие с Советом городов. То есть вот в планах 5 офисов в 2019 году. Ну, я так понимаю, что это будут офисы уже офлайн, да? Компания все делает для того, чтобы мы могли обучаться постоянно, находиться в информационном поле. Теперь вот как раз проговорим про то, какие вознаграждения у нас в компании есть. Самая первая премия это стартовая. 16% за подключение партнеров в первую линию. То есть, чтобы было понятно, например, вот Наташа пригласила свою подругу, да? Наташа на первой линии.
вы начинаете приглашать своих людей, это будет премия развития. Это вторая и третья линия. За вторую и третью линию 20% премия развития. То есть вот с вами она поработала, ей заплатили 16% от вашего партнерского входа. А когда она будет работать с вашими людьми, ей заплатят 20% за наставничество, потому что в ее интересах она начнет зарабатывать только тогда, когда начнете зарабатывать вы и ваши люди. Это не то, что там, ой, ну как многие же говорят, что да ты меня вот хочешь сейчас прям, чтобы я купил для того, чтобы на мне заработать. Не на мне, а с вами вместе. Потому что, вот еще раз повторюсь, только тогда, когда начнете зарабатывать вы и ваши люди, начнет зарабатывать Наташа. Вот это как раз премия за наставничество. Ну, мы все начинали когда-то работать на предприятиях, и у всех были наставники. Ну, может быть, не у всех, но были. Ну, то есть, по крайней мере, мы все знаем, что есть такие люди, и раньше, конечно, за это доплачивали. Это хорошо было видно, кто работал на заводах, сразу давали наставника, и наставнику оплачивали это. Сейчас, конечно, все это уже в былом, но в нашей компании это как раз очень входит в партнерскую, в план вознаграждения. Групповая премия. Ну, это, собственно говоря, пенсия, да? Групповая премия – это как раз то, что нужно, чтобы команда заработала, чтобы люди работали постоянно, и на следующий год тоже пролонгировались. Так вот, когда все работает хорошо, когда работает команда, как раз групповая премия платится именно за работу всей команды. Поэтому мы все заинтересованы друг в друге. Тут нельзя кому-то вот одному, кто-то один заработал, а второй там не заработал. Если ты работаешь, значит, получают все. Ну, согласитесь, это очень хорошо. Так вот, групповая премия составляет в зависимости от входа. На бизнес-старте, то, что мы проговаривали, вот, первое, там, 22 420 вход, да, групповая премия 10%, стандартный вход 20% и бизнес-про 30%. Но я думаю, что все считают, умеют, и все прекрасно понимают, что 30% от группового товарооборота – это гораздо больше, чем 10%, правда? За одну и ту же сделанную работу. Спонсорская премия. Спонсорская премия платится за развитие новых бизнес-центров и лидеров. Премия без ограничений. То есть, чем больше ты вырастешь лидеров в команде своей, тем больше будешь получать спонсорскую премию. Спонсорская премия тоже от 25 до 50% от доходов партнера первой линии. То есть, вот опять же проговорим, да? Наташа, в зависимости от того, какой статус у тебя, и в зависимости от того, сколько зарабатывает партнер первой линии, соответственно, вот такой от 25 до 50% партнеры первой линии, да, и со второго по седьмую линию 7% от доходов партнеров. Ну, кажется, вроде бы 7%, но мы же все хотим, чтобы наша структура разрасталась и в ширину, и в глубину, и, соответственно, 7%, когда у тебя большая глубина и ширина, то это очень огромные цифры. Вот те цифры, которые мы показывали, миллиарды, ну вот сейчас вот как раз можно зарабатывать там что-то очень большое. Базовый объем. Если в нашей компании вот как раз план вознаграждения начинается с того, чтобы пригласить 2 партнеров в первую линию, то если ты чуть больше делаешь и делаешь 1500 баллов, например, ну, условно приглашаешь 5 человек на стандартный вход. Стандартный вход у нас... я, кстати, не сказала, да, может у девочек возникнуть вопрос, откуда баллы взялись. Прошу
прощения. Вход старт 22 420 рублей, это 100 баллов. Бальная система у нас в связи с тем, что когда доллар резко прыгнул, то в российской Федерации перешли на бальную систему, потому что очень большое колебание долларов и, соответственно, очень неудобно привязываться к курсу доллара. Казахстан и Украина работают в евро уже, а мы работаем теперь в бальной системе. 1 балл у нас равен 60 рублям. Соответственно, вход старт это 100 баллов, стандарт это 300 баллов и бизнес-про это 900 баллов. Ну, то есть, если, например, вы базовый объем сделали, можете, пожалуйста, пригласить одного на бизнес-про и двоих на стандарт. Пожалуйста, вы сделали базовый объем, и за это компания вам платит 30 тысяч рублей дополнительно премию за перевыполнение плана. Просто за то, что вы перевыполнили план. Но, как бывает на предприятиях, например, если нужно сделать план, выходишь в субботу, выходишь в воскресенье, но никто тебе 30 тысяч не платит. Ну, ты просто его должен сделать, да? Соответственно, ну, в некоторых компаниях оплачивают сверхурочно или там выходной день. Ну, как правило, сейчас уже мало, наверное. Ну, хорошо, если добавляют, да? Давайте быть честными, просто вас не лишают премии. Да. А то же есть такой же вот анекдот же существует, что ушел человек в отпуск, да, и на работу, ну, приходит в 6 часов, ну, как бы в компании принято работать допоздна. То есть сидят до 9, до 10, а тут он один день встает, уходит в 6, второй день встает, уходит в 6. Ну, слушай, ну что ты обнаглел, мы сидим до 9, а ты в 6 становишься, встаешь и уходишь. Ну, я так вообще в отпуске. Поэтому могу быть 6 вообще. Ну, так уже как бы это. Поэтому вот премия за перевыполнение плана в размере 30 тысяч рублей, я думаю, что это очень хорошая премия. Также в нашей компании есть более такие, скажем, премии привилегированные, когда уже партнеры заточены на результат, и когда начинают открывать статусы, у них выплачивается дополнительная премия. Лидерская выплачивается от статуса директора. То есть, как только ты открываешь статус директора, тебе дополнительно оплачивают 6 тысяч рублей лидерской премии. Если ты открываешь регионального директора, значит оплачивают 15 тысяч рублей. Это как раз премия на то, чтобы ты мог себе позволить встречаться со своими потенциальными партнерами, быть красиво одетым, можешь прикупить себе духи, красивую бижутерию или еще что-то, красивый наряд и пойти навстречу уже красиво одетыми. Вот компания тоже позаботилась о нас, чтобы мы могли всегда выглядеть хорошо. Вот такую премию выплачивают. Приятная премия? Выплачивают где-то на работе вам такую премию? Нет? Только требуют? Дресс-код, да? Да. Как у меня муж пришел, работает в администрации, пришел и говорит, нам ознакомились с дресс-кодом, костюм, рубашка должна быть без кармана, меня особенно это впечатлило. Я говорю, что боятся, что будут класть что-то вам туда, в карманчик. Носки должны быть либо в цвет брюк, либо в цвет туфель. Вот. И причем, приходят прям ежемесячно проверяют, особенно когда там перед тем, как премию начислить. И представляете, такой вот дяденька, 60 лет, поднимите брючки, носочки у вас там соответствуют или нет. Ну, очень приятно, да? Как бы вот мы смех смехом, да, а куда деваться? Ну, то есть уже все равно подбираешь, потому что я вначале вообще прикололась. Я говорю, реально там что, носки заглядывают, смотрят? Он говорит, да, они заходят, смотрят, там, встаньте из-за стола, приподнимите брючки. Да. Я говорю, приспустить не надо, может еще тоже в цвет что-нибудь надо купить. У нас один так пошутил. Да? Я говорю, директор
Надо сказать, что ты не шутил. Ну, тоже, согласитесь. А мы думаем, куда пропали цветные носки, все только черные продают. А теперь каждый подбирает себе Под цвет носки обуви. под цвет обуви, да? И вот, поэтому вот такая лидерская премия тоже очень замечательно. Автомобильная премия. Статус региональный директор. 15 тысяч рублей на содержание автомобиля. Просто дополнительно к тому, что ты уже заработал. Ну, согласитесь, приятно, да? А если ты в статусе, например, международный директор, то 60 тысяч ежемесячно при подтверждении статуса. Ну, вообще шоколадно. 60 тысяч не каждый зарабатывает в месяц просто заработной платы. Ну, вот эта табличка, она у нас тоже давно в нашем личном кабинете. Но здесь как раз суммированы все премии, все наши выплаты. И вот я просто хочу показать, вот как раз для девочек, которые у нас первый раз, вот как раз на входе стартовом может доход составит 29 238, потому что на этом входе не все премии выплачиваются. На входе стандарт 91 638 рублей и на входе бизнес-про 233 358 рублей. Ну, разница ощущается? Это как раз разница складывается из того, что я проговаривала, что 30% группового товарооборота существенно сказываются как раз вот на этой сумме. Поэтому я думаю, что считать у нас все умеют хорошо, и разницу между этими цифрами, ну, наверное, прям можно даже зрительно ощутить, да? Вот такая карьерная лестница, то, что мы проговаривали. Начинается карьерная лестница у нас с менеджера. Для того, чтобы открыть статус менеджера, нужно набрать в обоих своих организациях 900 баллов. По 900 баллов. Ну, как бы по 800 баллов. Это я просто посмотрела. Менеджер 800. Недавно была менеджером, уже забыла. Как хорошо, быстро забываешься, слушайте. Вот хорошо знаю директор 2500 баллов, а следующие 5000 баллов, а вот уже менеджера уже как-то и подзабываешь. Да вот интересно вообще. Ну, вот то, что я уже проговорила, все, что касается лидерской премии, автомобильной премии и еще лидерский опцион, это акции компании. То есть нужно выполнить тоже определенные требования, которые выкладывает компания, и становишься обладателем лидерского опциона, условно обладателем акций компании. Компания сейчас как раз готовится к IPO, то есть рынок ценных бумаг. Соответственно, ну, мы все люди грамотные, мы все знаем, что это такое. Трансформация уже началась, так что будьте лучшей версией себя, улучшайте качество своей жизни с помощью нашей компании и жизни миллионов других людей и зарабатывайте вместе с нами. Спасибо. Времени еще вагон. Давайте пару слов скажу. Гости, скажите, все понятного было или ничего не понятно? Только честно. Но вот если бы я первый раз был, мне было бы ничего не понятно. А? Ну потому что показывают какие-то таблички, какие-то баллы, какие-то это самые менеджеры, какие-то директора, вот честно скажу. Потому что я вот такой человек, мне нужно либо все, чтобы просто было, да, либо чтобы разложили по порядку, чтобы можно было с этим разобраться. Я просто к чему это говорю? Если у вас какие-то вопросы остались, можете задать их прямо сейчас, не стесняйтесь, потому что это важно. Либо спросите у тех людей, кто пригласил вас, или кто открыл вам личный кабинет.